Всем привет, ребята, с вами Олег. Сегодня я буду проходить 3 главы в неделю, потому что... Почему 3? Потому что 4-ю я не умею проходить ни капельки, да. Все, мы начинаем. Подписывайтесь, ставьте лайки. Мы начинаем. И давайте наберем, пожалуйста, 600 подписчиков. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться. Так, вот, мы появились. Забираем отмычку. И открываем дверь. Вот я уже увидел молоток. Так. Разбиваем окно. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, вот. Все быстрее. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Окей. Ну, он вообще ничего не видит. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Я снимаю. Видимо, показалось. И все. Окей. Теперь мы открываем дверь. Так. Все. Смотрим, что у нас... Опа, дверная заслонка. Мы тебя видим. Забираем. А, дверной заслон, извините. Так, забираем. Нет, нет. Паш. Рукоятка. Я всегда путаю рукоятку с шпилькой. Забираем. Я думаю, мы успеем. Фу, все, успели. Это вообще было супер опасно, ребята. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, окей. Теперь нам нужно, как обычно, открываем. Окей, что мы делаем? Открываем. Подводка. Опа. Болторез. Это. Вот еще буду. Сливаем. Выбираем. Угу. Так. Все, окей. Теперь мы... Твою же мать! Какого черта? Чесночок. Все. Так, пока что все идет, все окей. Опа, давай-ка нам сюда ключик, давай. Давай сюда. Давай. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, убегаем отсюда, просто убегаем. Все, просто убегаем отсюда. Побег. Закроем. Твою же мать! Какого черта? Все. Все.
Всё. Мы просто прошли. Давай, давай, быстрее. Ну, живо Ага, открывай дверь. конечно. Все. Прям отлично. Ага! Где ты, черт возьми? Ты посмотри в лифт. Будь ты проклят! Пять сорок два. Фу. Блин. Окей, давайте следующего. Сегодня у подруги была вечеринка. Так, все. Берем отключку. Так, может быть, здесь будет ручка. Ничего. Что это? Будет ручка. Это отключка. Может запутаться. Нужно поскорее найти выход. Здесь у нас стук, здесь у нас ничего. Значит, давайте посмотрим. Так, есть несколько вариантов. Давайте попробуем. Нет. Нет. Или какой-то... А. Что-то вообще не работает. Нет, почему-то не получается. Значит, нам нужно пошевелить, да? Окей. Так. В общем, для тех, кто не понял, это краб, который не понимает, что его варят, и он продолжает есть хлеб. Короче, краб, который не понимает, что ему варят, продолжает есть хлеб брошенный. В общем, для тех, кто не понял, это краб. Так, ну давайте попытаемся. Так? А что за черт? Всё, идём. Надеюсь, он ничего не заметит. Главное, герой пытался быть. Нормально двигаться. Опа. Да. Погоди. 459. Окей. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Четыреста пятьдесят девять. Зажигаем ручку. Ого. Главное, не попадайтесь в капкан вот здесь, вот, потому что это очень опасно.
Вам сейчас нужно, смотрите, что сделать. Проклятие. Ты что там шумишь? Открываем быстро дверь. Выбираем подарок. Выбираем рычаг. Быстрее. Все. Все, фух. Успели. Но это рискованно, но лучше так сделать, а то вас не спасут. Я шкаф, по-моему, не закрыл. А? Так, погоди-ка. Наверное, шкаф не закрыл. Здесь кто-то был? Ну, Фу! вроде все на месте. А вы тоже всегда, когда он приходит, и всегда думаете, что что-то не закрыли, что-то так, и вы просто дрожите от страха, а так все правильно, все сделали. Фух. Так, окей. Заглядываем в комнату. У нас тут подачек. Забираем. Окей. Вот я закрыл шкафчик. Я думал, что я не закрыл. Попал. Освободиться. Так. Ножницы. Угу. Собираем ведро. Я чуть не попался, вы видели? Угу. Ведро с водой. Угу. Открываем, забираем масленку. Теперь мне нам нужно налить масло. То, что логично. Масленка с маслом. Ну-ка. Еще. Так, вот эту. Ага, я закрыл. Так, теперь нам нужно найти какие-то ключики. А, я вспомнил, где ключи. Угу. Нет. Ты что там шумишь? Угу. Это он оставлял. Все. Я вроде в этом... Ага. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Вот всегда такое. Чтобы я закрывала. Ага. Втроём. Так, окей. Дальше мы, наверное, шумим лифтом, по-моему, да? Окей, давайте пошумим. Окей, включаем 2,4 вольта. Правильно же? По-моему. Так, я что-то не помню. А, все. Ну это изи. Ну вроде бы так. Нет. Так, все, я вернулся в клетку. И он захочет нас наказать
И он услышит, что кто-то шумит. Он сейчас спокойно идет. Ну, всё. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай! Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Так. Сейчас нам откроет Макс. Ага! Где ты, черт возьми? Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Бежим подальше от места. Все. 10:47. Ну да, это посложнее глава. Следующая глава. В связи со сложившимися обстоятельствами Так, все окей. Погнали. Давай сразу берем эту ручку. Если чё. И все. А, какого черта ты лаешь? нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Готово. А ну, заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Это что-то. Ну, вроде все на месте. Съела, да, съела, да. Так. Так, смотрим код. Это 967. Так, 967. Так, правый нож. Мы можем уже открыть по кусочкам. Так, окей, тогда мы все это выключаем. Сейчас будем убирать осколки. Берем метро. Обязательно ставьте метро на место. А, какого черта ты лаешь? Опа, ключ. Да. Выключаем свет, закрываем дверь. Спереди. Всё, спереди. Всё. А ну, заткнись!
Так, сейчас. Так, окей. Все. Ну все. Чёрта! Опа, давай ключи. Здесь ничего. Смотри. Сейчас стой. Все, успели. Я думаю, если оставить шкаф открытым, то он заметит про шкаф, потому что ну, шкаф же на замке. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. И все. Так, открываем люк. Сейчас решетку. Берем ручку ящика. Давайте сразу там сейчас свет включим. Вставляем. Я уже знаю. Все. Смазка. Я думаю, нужно возвращать все на место. Все. Так. Опа. Так. Еще топор. Здесь у нас ничего. Нам нужно еще найти вот эту палку. Колбасу мы не съедаем, кстати. Не съедайте. Потому что вы можете найти шорты, где там как раз таки кто-то съест колбасу и все. Вот так. Так. Включаем свет. Я думал, что здесь будет от топора. Реально. Я думал, тут будет от топора, а нет тут. Топор. Так, все, окей. Я думаю, мы можем... Не, я думаю, мы не успеем. Отличное место, чтобы спрятаться. Ой, слушай, успели. Как? Он поймал нас. Давайте, да. Вот, видите? Так, окей. Блин, реально заново. Так. Отвычка походу в том ящике. Все, забираем. Все. Чёрта! Забираем. Нужно вернуться обратно в камеру. Все. Сделаю вид, что ничего не произошло. Все окей. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте.
как? Она не сработала. Нифига. У меня баг, видели? Просто баг. У кого такой сейчас, и ставьте лайк. У меня первый раз. А ну заткнись! Окей. Так, погоди-ка. Это похоже Что-то как здесь не так. это. Классно. Вроде все на месте. Еще можно спокойно заходить. Я сказала, что я так туплю. Но там что-то есть. Отличное место, чтобы спрятаться. Такое. Как это показать? Вот тут, кстати, сначала я хочу поставить сюда. Берем кассету. И теперь вот так вот лампочку раскручиваем. Угу. И забираем. И забираем стул. Так. Теперь ставим обратно стул, это обязательно. Так, и теперь идем на чердак. Угу. Дальше мы вешаем сюда. Все. Все готово. Светит. Опа, подарок. О, здесь еще и тыква. Так, окей. Так. Теперь мы можем это поставить кассету. Давайте посмотрим, что вот здесь. В этой ящике. Опа, ключ от той двери. Окей. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами. Не очень на меня. Потом... Нет, ничего. Было почти 30 минут прошло. Так, окей, ладно. Идем дальше. Ага, 694. Ручка ящика. Так, окей. Там мы выключаем свет. Включаем. Так. Опа. Вот ключ. Опа, смазка. Блин, зачем я тогда выключал там свет? Опа, деревянная рукоятка. Это топора, да?
Ну да, это от топора, в принципе. Так что, ребята, ставим в топор. Ну, теперь самое сложное сейчас. Ну, наверное, самое сложное, я не знаю. Как для вас. Это. Так, здесь, вот здесь. Здесь есть. Нет. Это быстрее. Ух. Ребята. Нет. Вообще круто. Спасибо, что нас ударили. О, вот это уже реально было сейчас. Хорошо. Всё. Так, окей. Это ж- Мгм. Я испугался, что там найдет. Так, окей, давайте туда пойдем. Так, хорошо. Что у нас тут? А, тут есть.